хочется пошупать. Фу, ты ненормальная. Я необыкновенная. А? Алексей Чумаков. Александр Панайотов. И Руслан Алексло. Звезды перед тобою тускнеют. Нет второй такой в мире, как ты. В твоем сердце цветут орхидеи неземной колдовской красоты. Никого для меня нет дороже, лишь тобою дышу и живу. Я не знаю, как это возможно, но подобна ты вся божеству. Необыкновенная, ласковая, нежная, как океан безбрежная, любовь твоя. Целую и тону в глубине твоих глаз. Если рядом мы, я торжествую, и весь мир расцветает для нас. Без остатка все дни и все ночи лишь тебе посвящаю одной. Я к тебе, как к кресту, приколочен. Ты мой свет, неземной ангел мой. Необыкновенная, ласковая, нежная, как океан безбрежная, любовь твоя. Мне кажется, что мы все женщины напоминаем пчел. Че, а так же много жужжим? Да ну нет, так же любим цветы. А, цветы-то мы любим. Так вот, меду от тебя не дождешься. Опылительница перекрестная, без кобутка. Ой, да ладно тебе, а. Вот я все время думаю, с какими же цветами мужики приходят на свидание к Жасмин. Интересно. Подруга птица.
осень холода, и вагон пустой по кругу, в никуда из ниоткуда. Новые друзья, новые места, городская безмятежность. Начинаю жизнь с чистого листа, для других оставив нежность. Все такой же, все как прежде. Небо как небо, зайчик по лужам. Я иду, приду, и мой голос простужен. Я понимаю, мир мне не нужен без тебя. И синее небо, зайчик по лужам. Где-то плюс один, и мой голос простужен. Ты не остался ни другом, ни мужем. Как ты мне нужен, как ты мне нужен. Хватит слезы лить, начинаю жить. Зачеркнула все, что было. Не моя река, но я буду плыть. У меня остались силы. Без тебя одна, мой милый. В сердце пустота с белого листа. Путь начну без сожаления. Ровная строка, но дрожит рука. Прочь печаль и прочь сомнения. Счастье только на мгновение. Матрён, ну почему мужики все такие странные, а? А чем они тебе не угодили, мужики-то? Не, ну ты им чем понятно, а они тебе чем? Да ну, половина из них бабники. Вон что, а вторая половина? А вторая половина на меня внимания не обращает. Ну, извини меня, мы тоже не ангелы. Не скажи. Я бы для своего любимого была как ангел-хранитель. Тут, естественно, чтобы он к тебе не сбежал, то ему охрана потребуется. Ну, Юля? Алексей Глызин! Сколько всего о тебе говорят, только все это напрасно. Где снегопад, ну а где звездопад, сам я смогу разобраться. Мне ведь совсем незачем знать все, что с тобой было раньше. Раз ты меня научила летать, значит, не может быть фальши. Ты стала святой, ты не ангел, но видел я.
зеркало или в окно. Волосы вьются по ветру. Даже не знаю, за что мне дано счастье увидеть все это. И не потом, и не сейчас не разлучить нас с тобою. Люди когда-то задолго до нас это назвали любовью. А ты не знаешь, случайно, какой-нибудь рецепт приворотного зелья? О! А что, цветочек, уже без допинга никак? Слышь, а может, она на рекорд идет? Прям не бабка, а бубка, только без шеста. Я, Коленька, в таком возрасте, что для меня главное не рекорд, главное участие. Ладно, цветочек, записывай рецепт приворотного зелья. Ага. Берешь большой кусок мяса. Так. Натираешь его солью и перцем. Солью и перцем. Поджариваешь на сильном огне. Каждый день даешь мужчине гарниром и зеленью. Зеленью. Через 2 недели мужчин твой навеки. Батюшки, как просто-то. Я вегетарианец. Я вегетарианец. Я знаю, Матрёна, намного лучший рецепт. А ну-ка. Намного лучший рецепт. Берешь одну очень известную популярную певицу. У меня. Ее. Добавляешь к ней известного и популярного любимого певца. Ищешь прекрасную, замечательную песню. Так. И после этого успех гарантирован. О, как! Слушайте! Я прощаюсь, но...
Обычно по субботам у нас говорит Витя. Хорошего, приятного вечера вам в субботу. Спасибо. Любви и добрых слов. Спасибо. Уважаемые родители, Триколор ТВ представляет пакет телеканалов для детей. А следующая песня в нашей программе особенная, потому что она вдвойне о любви. А что тут особенного? Да все в ней особенное, потому что ее будет исполнять человек, который очень любит петь, и поверьте, о любви. Сергей Трофимов. За окошком снегири греют куст рябиновый, наливные ягоды рдеют на снегу. Я сегодня ночевал с женщиной любимою, без которой дальше жить просто не могу. Я сегодня ночевал с женщиной любимою, без которой дальше жить просто не могу. У меня своя семья, жизнь давно очерчена, но себя не обмануть, сколько ни хитри. С этой женщиною я словно небом венчанный, и от счастья своего пьяный до зари. С этой женщиною я словно небом венчанный, и от счастья своего пьяный до зари. Я смотрю в ее глаза, словно море синее, и прощаюсь у двери, обнимаю вновь. А рябина на снегу плачет белым инеем, как продрогшая моя поздняя любовь. А рябина на снегу плачет белым инеем, как продрогшая моя поздняя любовь. За окошком снегири греют куст рябиновый, наливные ягоды рдеют на снегу. Я сегодня ночевал с женщиной любимою, без которой дальше жить просто не могу. Я сегодня ночевал с женщиной любимою, без которой дальше жить просто не могу, без которой дальше жить просто не могу. Андрей, мужчины все-таки хорошие. Они нам иногда подарки дарят. Ой, я не могу. Им ногти надарили. Ну вот, гляди, один раз подарили духи, второй раз лак для ногтей. А еще бигуди. Вот, цветочек, они все время дарят то, что им самим не надо. А я вот тебе сейчас подарю. Вот сейчас ассорти. Хочешь ассорти? Да, я очень конфеты люблю. Сейчас конфеты раскатал губишу. Ассорти — это группа такая. Дарю! Шумный город спешит.
Матрён, а я все-таки считаю, что мужики больше от любви страдают. Ба, а ты что, с печки упал, что ли? Это что ты так глупость, как сказал сейчас? Ну, ты сама посуди. Ну. Вот ради большой любви они совершают подвиги, создают гениальные произведения искусства, дерутся на дуэлях, понимаешь? А вот я знаю такого мужика, который без всяких-то подвигов и дуэлей постоянно поет и поет за любовь. Ой. Ну, поет и поет ага, за любовь. А еще другим предлагать. Это точно. Ну что? Петь за любовь. А пить за любовь? Ну что, давайте попробуем. Выпьем за... Отлично. Все у нас получится. Все у нас будет отлично. Игорь Николаев! Пусть прошлое раскрошится волною от причал. Мы вспомним все хорошее, забудем про печаль. Умчалась юность бедная за даль туманных звезд. И за любовь последнюю я поднимаю тост. 3, 4, выпьем за! Как блестят сейчас твои глаза, а громче выпьем за! Стальная слеза, выпьем за любовь. И уже не надо лишних слов, выпьем за любовь, родная, выпьем за любовь. За любовь, выпьем за любовь. За любовь. Прости меня за все цветы, что для других срывал. Прости меня за все мосты, что за собой сжигал. Но мы построили с тобой последний хрупкий мост. За возвращение любви я поднимаю тост. Готовы? Выпьем за любовь. Как блестят сейчас твои глаза. Выпьем за любовь. И пусть дрожит хрустальная слеза. Выпьем за любовь. И уже не надо лишних слов. Выпьем за любовь, родная. Выпьем за любовь. За вашу любовь, за то, чтобы она была в вашей душе, в вашем сердце. И постарайтесь ее никогда не потерять, не разбить и не предать. Будьте счастливы за вашу любовь. Выпьем за... Хрустальная слеза, выпьем за любовь. И уже не надо лишних слов. Выпьем за любовь, родная. Выпьем за любовь. Выпьем за любовь, родная. Выпьем за любовь. Кстати,
Вот как-то незаметно пронеслось время нашей сегодняшней встречи. И надеюсь, что мы увидимся с вами через неделю. Очень хочется верить, что эта разлука лишь укрепит наши с вами чувства. Поэтому я хочу пригласить тебя, всех телезрителей, но вас тоже, на свидание ровно через неделю. Коля, Коля, Николаша! Я прям волнуюсь. Это будет мое первое свидание. Ага, первое. За последние 20 лет. И, как всегда, мы ждем вас у своих телеэкранов. Счастья вам и любви. До встречи! Повеселела, молодушка запела, не во сне, а наяву, дождалась любовь свою. Добрый молодец явился, низко в пояс поклонился, улыбнулся и сказал: я тебе мой свет искал, и не тумань, тоска. Уходите прочь, дни ненастные, песню радости спой, Соловушка, ты подпой ему свет, молодушка. Не тумань, тоска, очи ясные, уходите прочь, дни ненастные, песню радости спой, Соловушка, ты подпой ему. Уходите прочь, дни ненастные, песню радость.